Go boh, veli joko, boh, nas. Добрый друже, значимо чудово православно женоче свято День женок мироносец. По своем воскресении Господа первого искали это жены мироносицы, то есть те женщины, которые верою, правдою, любовью своим имуществом служили Господу Иисусу Христу. Они служили не только ему, когда он был распят и погребен они со Господом были всегда. И с участницами проповеди были, всячески помогая Господу и апостолам. Они и были, и видели это биение, и оклеветание, и распятие Господа Иисуса Христа. Они были в великой скорби, когда увидели своего Господа, что Он распят на кресте. Они пришли рано утром, хотя боясь иудеев, но пришли. Любовь победила, страх. И вот они пришли, чтобы помазать драгоценным маслом, миром тело Господа Иисуса Христа. Как было принято в древней истории, что тех, которых распинали, их снимали со креста, когда они убирали через несколько дней после своих мучений, их выбрасывали в загородную яму или сжигали, как мусор. Когда же Узнали, что Господь Иисус Христос умер, пришел Иосиф Саримофей, который был с Никодимом тайные ученики Господа Иисуса Христа. Они попросили у Пилата тело Господа Иисуса Христа и с почестями погребли его. А на утро уже женщины, те, которые служили Господу, пришли к гробу, чтобы помазать тело драгоценными маслами. Это, как мы читаем в Евангелии, еще сущей тьме, то есть рано утро еще рассветало только. И вот они крадутся к гробу, чтобы помазать тело Господа Иисуса. Но когда приходят, то не находят тело и камень большой, который был привален к гробу, отвален. Находят ангела, который возвещает им, чтобы выщить того, которого нет здесь. Он воскрес. И вот первым, кому явился, сам Господь Иисус Христос, это были как раз именно те жены-мироносицы, о которых вспоминает история, о которых вспоминает священное песнопение, церковная история, Святая Библия. Вот те женщины как раз восхваляются Господом за их любовку к Господу, за их труд, за их самоотвержение. Вот и церковь, возвеличивая этих жен, в эти дни поздравляет всех женщин, женщин имеющих в сердце Христа, сострадающим страдающим Христу и с воскресающим с Ним. Женщины, которые идут в церковь, которые молятся за ближних, за дальних, которые молятся и за, врага, за врагов своих. Вот за таковых женщин, церковь молится, поздравляет их в эти дни и желает им, чтобы любовь Божия не иссякала в них чтобы вера была твердыней их фундамента и поступи. Потому что Господь говорит, по вере вашей да будет всем вам. И какая будет в нас вера и в женщин, такую радость, такой мир мы будем созидать. Ибо Господь нам как сказал, дарую мир вам, мир прибудет с вами, Божий мир. Не тот мир, о котором часто говорят где-то на телевидении, в прессе, а вот тот мир Божий, который Господь заложил в нас. И Дух благодати Божий укрепит нас в вере, в достойном житии. И правда Божия да пребывает со всеми вами. А мы возглашаем и свидетельствуя о своей вере, Христос воскресе, воистину воскресе. Всех вас, женщин, с праздником, недели жен мироносец. Господь да благословит вас, да укрепит вас, да поможет вам в всяком деле благом, в всяком начале, в всяком труде, вот как сегодняшний труд, чтобы искра Божья сеялась, и люди узнавали о вере, о правде Божьей, о любви к Господу и свидетельствуя Христос воскресе, воистину воскресе Христос, по вере своей отец Виктор жены мироносицы являются для женщин примером, примером смирения любви и веры. и господь покрывает женщину смирением. но сегодня в такое сложное время конечно времена всегда сложные. Но наверное смирение это может быть одна из тех черт которых не хватает, может быть даже не только нашим женщинам, но нашим людям просить у Бога смирения и смиряться самим. Как сегодня женщинам строить свою жизнь? Через смирение женщина находит любовь. Ту любовь, о которой Господь говорит. Апостол Павел пишет, что любовь, которая не завидует, не злословит, не превозносится. Вот такой человек пребывает в любви, потому что он имеет любовь к Богу и имеет любовь к ближнему. А все остальное на пути жизни прилагается. А если мы только кричим или хочем, чтобы была любовь, а сами для того ничего не делаем, сами не помогаем, не поддерживаем друг друга, если какая-то гордынька проявляется, вот это какая же любовь может быть? Только что на устах, а в сердце это далеко от этой любви. А если мы с Богом, то Бог есть любовь. И эта любовь проявляется именно в смирении. И через смирение появляется то, что потребно для жизни нашей, для нашего спасения. Отец Виктор, мы очень часто видим и слышим, как женщины в суете, как-то забывая, как вы говорите, и как учит Святое Писание у любви, может даже что-то там в сердцах желают друг другу или своим ближним. Удерживать язык – это тоже смирение? Ну, конечно же. Часто мы можем даже в светской литературе почитать, что язык мой враг мой. То есть язык может воздержан принести пользу, а язык не воздержан принести много вреда. Так опять же возвращаемся к смирению. По смирению человек, смирившись перед любыми обстоятельствами, подумает, потом сделает. А не смиренный человек, он сразу кипит в нем все, он высказывает то, что попало ему на язык, даже не на ум, а на язык. Сердце далеко от этого всего, но слово как воробей. Высказал, но уже обратно не, не возвратишь его. А тут же, опять же, возвращаемся к священному писанию, Господь говорит, не делай другому того, что сам себе не желаешь. А вот ты себе не пожелал бы такого, а сделал. Сам бы не пожелал, что кто-то тебя слушает, а ты развернулся и ушел. А бывает так, что человек пришел в церковь, служба только началась, вот мне нужно, Господи, помози мне, вот то, Господи, помози и то, и то, и пятый и десятый, ну, развернулся, пошел. То есть не слушаешь те гимны Господни, ту хвалу, что Господу превозносится, а хочешь только, вот подай мне, Господи, вот сделай, как я хочу. Так не бывает. Раньше нужно смирение, труд молитвы, терпение, а потом же Божье благословение на все. И опять же возвращаясь к тому, что Господь говорит, как просите, так получите, но в смирении сердца вашего просите то, что потребно, а не то, что хочется. А как определить, отец Виктор, что потребно? Потому что хочется многого, а потребно может быть не так много. А как определить, чтобы не ошибиться? Как мы всегда говорим, что «да будет воля Твоя, Господи, на нас, как мы уповаем на Тебя». То есть воля Господня, когда мы предаемся волю Божию. И даже прося у Господа, мы не созерцаем только на звезды, думаем, а сколько звезд там посчитал, столько уже случилось, -то, это то мое просимое. А сегодня помолился, и завтра, и послезавтра сделал доброе дело, другое, третье, пятое. Вот, это пример же, опять же, жены мироносицы, которые столько добра сотворили Господу и апостолам. Ведь нужно, вот простой пример, для каждого из апостолов нужны были сандали. Где-то их нужно было приобрести одежда, где-то нужно приобрести пищу, где-то нужно приобрести. И вот это как раз Женя на мироносице, они все созидали для того, чтобы апостолы имели и обуться, и одеться, чтобы идти за Господом и проповедовать Слово Божие. Вот такие вот, вот такие вот как бы краткие чудные дела Твои, Господи. Отец Виктор, вы говорили о том, что главное молиться женщина, она молится и за ближних, и за дальних, и даже за своих врагов. Легко молиться за ближних, за дальних, но очень сложно молиться за своих врагов. Ну, если быть честным и общаясь с людьми, то многие вообще ленятся молиться, конечно. Вот хочется, чтобы было так вот, подай Господи, все уже сделалось типа, чтобы Господь был как послушником, там, вот, приди, сделай мне то, что я хочу. Но ну, так же не бывает. Мы даже вот имеем жажду. Мы идем, набираем воду или покупаем ее, потом утоляем жажду свою. Вот так же и здесь. Ведь Господь видит наше сердце, наши дела какие. А так не бывает, что захотел, к тебе сразу подали. Ведь Господь посылает определенные другой раз испытание для нас, чтобы мы посочувствовали, а нужно ли мне то, что я прошу. А если мы уповаем на милость Божию, то мы говорим, Господи, управ по своей милости, и не будет воля моя, да будет воля Твоя, Господи. И, конечно, результат получается так, что она оказывается и мне на пользу, и обществу, и никому нигде не навредила. Но это воля Божия. А если бы была воля моя, то уже где-то что-то то натворил каждый человек. Поэтому в смирении сердца стяжите души ваши. Отец Виктор, очень часто, бывая в церкви, я думаю, что многие женщины со мной согласятся. Умиляясь и слушая молитвы, слушая беседу с нашими православными батюшками, сердце умиляется и думает, что, ну все, я всегда буду, всегда, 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 всегда хорошей, доброй. Но стоит выйти в мир и сталкиваясь даже с любыми э, какими-то проявлениями мира, пусть даже не агрессивными, то мгновенно вот все это настроение улетучивается. Как удержать этот мир? мир души, ну, чтобы действительно не вспыхивать Акифакел, и не, чтобы не сгорали все твои благие намерения в этом огне. Опять возвращаемся к смирению и к любви, потому что в смирении сердца своего мы смиряем свою душу, и свои помыслы, и свои действия. И, и результат получается, что сегодня посмирялся, а завтра видишь, что, как правильно поступил. Если же сегодня разразился гром и молния, Завтра оказывается, что навредил ну, и первому себе, а потом же и обществу. Еще mm -hmm. раз женщин поздравляю с недели Жан Мироносец. Мира вам, всем здоровья, красоты неувядаемой. И милость Божия, благодать Божия пускай пребывает с вами. Христос воскресе, воистину воскресе Христос.